Добрый день, дорогие друзья. В начале своего выступления хочу поздравить от лица Горловской организации всех с прекрасным христианским праздником Днем Святого Николая. Пожелать вашим семьям, детям удачи, счастья и чтобы детские улыбки были всегда на их лицах, и мы их видели и радовались им. Я сам коренной горловчанин. И сидя здесь в зале, я вспоминал 27 июля 2014 года. Это тот день, когда город Горловка был подвержен сумасшедшему артиллерийскому обстрелу. Вело несколько пакетов градов. У нас был целый букет ионов, гвоздик и так далее. Казалось бы, коллапс. В городе не было ни воды, ни света. Люди были немножко в панике и шокированы. Но что потом вышло? Потом город встал и своими силами начал все восстанавливать. Присутствующие здесь горловчане помнят проспект Победы 50, как мы вместе восстанавливали, Герцена 29, 85-я школа, 55-я школа. И что самое интересное, что в первых рядах нашего движения Горловской организации стоят именно эти люди. И с этой трибуны я хочу им выразить благодарность. Спасибо вам большое. Теперь немного о работе. У нас в городе выстроена полностью структура, по крайней мере, на мой вид. У нас прекрасные 4 депутата, которые вносят свою лепту в жизнь города Горловки. Мы очень хорошо сотрудничаем и взаимодействуем с городской Горловской администрацией. Если же мы критикуем, то мы выносим свои предложения, засучив рукава, делаем это и несем за это ответственность. Примером может служить от тех детских концертов, которые мы проводили для военных и заканчивая проектом асфальтного завода коммунального предприятия в городе Горловка. И все это в этом участвуют члены нашей организации. И благодаря таким инициативным людям наш город Горловка встает с колен, и пройдя этот этап, я прекрасно понимаю. И действительно, в конце, наверное, буду заканчивать свое выступление. И хочу поблагодарить горловчан и всех жителей нашего Донбасса. Хочу подчеркнуть свободного Донбасса. И я понимаю, что такой народ просто невозможно сломить и поставить на колени. Я уверен в нашей победе. Победа будет за нами. Спасибо вам большое.